Привет всем, снова ремонты блоков питания, и в этот раз у нас Миграсским Келом 339 и 7500B с крестиком также. Угадайте, кто это? Не угадаете? А это настоящий микролаб, модель PSU 360W, то есть на 360 Вт. Ну, вообще, о микролабах я такого неплохого мнения. В принципе, блоки питания нормальные. Но, видимо, пользовались им очень как-то так небрежно. Потому что где-то там... Нет, она не выломанная, она выпаянная. То есть, зачем-то выпаяли входной разъем. Вот так вот оставили. Ну и в таком виде он мне достался. Судя по всему, работал он недолго. Потому как... даже пыли толком нет на вентиляторе. Почему-то винтики другие, не родные. Что, открываем. Открываем, смотрим. Смотрим кулерок на штекере. 12 вольт, 120 миллиампер. Видим, конечно же, кучу разного хлама. Сдутые конденсаторы. Вот они. Там что, транзисторов разорванных нету, вроде бы разорванных транзисторов нету. Предохранитель, но пока... Посмотрите, даже предохранитель целый, по-моему. Ничего себе, значит, не все так плохо, как могло бы быть. Так, что нужно сделать? Ну, конечно же, почистить от пыли, вывести провода или даже припаять разъем. Ну и смотреть, что у нас, как оно работает или не работает. Но вообще ничего особо криминального не вижу в этом блоке питания. Помимо, конечно, вздутых конденсаторов, но это обычное явление для старых блоков питания. Вот так, никаких горелостей, никаких оборванных дорожек, даже предохранитель целый. Насколько я смог разобрать. Давайте сейчас стрельнем в него тестером. Да, даже пред целый. То есть, можно попробовать включить его. Подпаял здесь от другого блока питания платку с разъемом. Что, смотрим на лампочку. Мигнула и погасла. Свиста нет, ничего нет. Проверим дежурку. Даже 5 вольт есть, то есть дежурка у нас вообще четко работает. Закоротим PS-ON. Зелененький и черненький проводок. Мультиметр на 12-вольтовую линию. Да, он рабочий, но он жутко свистит. Ну, в принципе, ничего страшного такого. Но напряжение ниже нормы. Возможно, во всем виноваты конденсаторы как раз таки. И те самые дутые, надутые. Короче, что сейчас буду делать? Обычная неинтересная процедура. Распаяю все конденсаторы. Вот здесь два в дежурке. Также в обвязке шимки. Также по питанию. Перепаял конденсаторы, их на удивление оказалось немного, всего лишь 4 штуки. 2 по 12 вольтовой линии и 2 где-то, короче, один отсюда вот выпаял, второй откуда-то отсюда. В принципе, емкость была нормальная, но у них утечка что-то там в районе 5%. И вот, кстати, есть много ESR метров, да, транзистор-тестеров разных, но они, как правило, показывают только емкость и ESR. Вот оставлю ссылочку на данный приборчик, он показывает также еще и утечку, процент утечки. Кому нужна дополнительная информация, вот покупайте именно такой. Ну и что? Все вроде бы как работает, запускается, но свистит. И причем свистит, вернее, тональность этого свиста меняется, когда я касаюсь вот этого конденсатора. Вот вроде бы все ничего. Но вот на это прям реакция очень такая сильная. Попробую сейчас его перепаять. Вот таким вот методом ни в коем случае нельзя лезть в высоковольтную часть. Шарахнет. Хорошо шарахнет. Но в низковольтной можно покопаться. Опять-таки только с лампочкой. Потому что в случае чего транзисторы силовые вылетают как раз-два. Запаял новый конденсатор. Включаем, слушаем. Ничего не меняется. Значит, дело не в нем. Дело в чем-то в другом. Но, кстати, свистит это именно дежурка, потому что
Вот, включаю. Так, ничего. Так, ничего. Так, чего? То есть трансформатор, который на дежурное питание идет. Что еще может быть? Ну, конденсатор, разумеется. Вот один, здесь вот второй, вот третий керамический и все. И Аптрон. Из-за Аптрона тоже могут быть такие проблемы. Попробую их поменять и увидим, что будет. Короче, припаял я конденсатор эти, и результата... О, нолик. Как свистело, так и свистит. Но тут я вспомнил, что при сборке одного из блоков питания, по-моему, для лампового усилителя импульсного, тоже была у меня похожая проблемка. Был свист, и проблемка эта решилась путем соединения с земли. Низковольтной и высоковольтной. Вернее, не земли, а... Ну да, земли через конденсаторы. В корпусе-то они соединены по умолчанию с помощью шасси корпуса. Вот, видите? Контактные площадки. 1, 2, 3, 4. Это низковольтная земля. И здесь вот через конденсаторы. Через один конденсатор подключена она на, получается, на минус, да? А это на плюс. Ну или наоборот, не суть, в общем. Ну и вот запаял я проводочек. Слышно свист, да? Вот так свистит. Так не свистит ничего. А в момент включения давайте посмотрим. Не, ничего не свистит. Так что собираем сейчас все в корпус, упаковываем и пробуем включать. Ну и посмотрим, что у нас произойдет в собранном видео. Подпаял по-другому вход, и пальцами не лезть, слушаем. Тишина, да? Тишина. Так, попробуем кулек подоткнуть. Кулек. Кулек гудит. Блин. Сообщения эти. Ну и проверим напряжение, что у нас получилось по входам, по выходам, вернее. Сейчас воткнем его по-настоящему в розетку. Так, ну и что у нас по напругам? Включаю в сеть, не через лампочку, а прям в розеточку. Чик. Так, общий уже там. Смотрим. 3,3 вольта. 3,36. Видно на экранчике? Да, видно. 5 вольт. 5,26. 12. 12,2. Так, что там еще? Минус 12. А что-то здесь какая-то просадочка есть. Минус 11,4. И минус 5. Минус 4,7. Вот не помню, какой там допуск нормальных блоков питания. Так, теперь давайте нагрузочку повесим на него. Сначала на 5 вольт кинем. Так, это 12 вольт. И проверим, есть ли какая-то просадка по 5-вольтовой линии. 5,2. Также по 12 ничего не поднялось. Немножко увеличилось по 12-вольтовой линии. Что-то у нас ДГС не совсем корректно работает. Также по 3,3 линии поднялось. По минус 12 тоже. Ну, в принципе, это нормальное явление. Теперь на 12-вольтовый перекинем. Так. По 3,3. 3,4, да, также должно быть. 5,4, 12. 11. Ну, здесь, разумеется, просадочка небольшая. Минус 12, минус 11,4, как и было изначально. Ну, в принципе, нормально. На этом все. Спасибо за просмотр. Микролаб ПСУ 350 или 360. Всем удачи, всем пока.